Вітаю, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. І це програма Ваша Свобода. Президент Дональд Трамп відповів на ймовірну хімічну атаку міста у Сирії, утримавного противниками Башара Асада, того самого Асада, за якого зараз воює у Сирії Росія. З кораблів у Середземному морі були випущені десятки крилатих ракет томагавк, по базі сил Асада. Генерали Башара Асада заявили, що в результаті удару загинуло шестеро людей. Зараз бачимо. Запис цих ударів запуску ракет томагавк, які до долетіли до призначеної цілі авіабази, з якої імовірно злітали літаки, які в свою чергу атакували позиції повстанців із використанням хімічної зброї, за даними західних джерел. Сирійський генерал, як ви бачили, фрагмент його виступу повідомив по кількість жертв наслідок удару томагавками. А кілька днів тому саме внаслідок ураження хімічної зброї у Сирії загинули понад 80 людей, до півтисячі є пораненими. О зараз бачимо зараз, бачимо ці кадри. Тоді у потерпілих ішла піна з рота, звузилися зіниці, посиніла шкіра й губи. Виникала задуха. Скільки ще має загинути дітей, щоб Росія перестала бути байдужою? Поцікавилася тоді посол Сполучених Штатів Нікі Гейлі. Натомість у МЗС Росії назвали відео наслідків хімічних атак. Цитую постановкою. А реагуючи на удар США по авіабазі сил Асада, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров порівняв це з нападом свого часу Заходу на Ірак Саддама Хусейна. Лавров додав: цитата: змі цитують радісні висловлювання колишніх функціонерів адміністрації Обами, що тепер співпраця між Росією і Сполученими Штатами стає зовсім нереальною. Кінець цитати. Чи справді співпраця між США Трампа і Росією Путіна стане нереально після цих подій у Сирії? Що тепер це може означати для України? Поговоримо з гостем студії Радіо Свобода, військовим експертом Олегом Ждановим. Вітаю, вас, пане Олеже. дня. і скайпом до нашої розмови приєднається журналіст телеведучий, а також сходознавець Євген Кисельов. Це буде трошки пізніше. Ну а передусім подивимося виступ президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який голосив про своє рішення завдати ракетного удару по авіабазі сил Асада. Як відповідь на на атаку хімічною зброєю на місто контрольоване повстанцями в Сирії. Отже, Дональд Трамп сьогодні я наказав завдати військового удару по цілях, звідки здійснювалася хімічна атака в Сирії. Таке рішення відповідає життєво важливим інтересам національної безпеки США. Беззаперечним є те, що Сирія використала заборонену хімічну зброю, порушивши свої зобов'язання в рамках Конвенції про хімічну зброю, і проігнорувала заклики Ради безпеки ООН. Отже, пане Ждано, в Сирії давно вже триває громадянська війна із залученням зовнішніх сил, десятки сотні тисяч загиблих, мільйони біженців. Були хімічні атаки найрезонансніше до цієї була в 2013 році. Тоді захід не відповів силовим чином. Тепер силова відповідь була, що це означатиме для війнів, які, до речі, залучена і Росія. Ну, в принципе, для хода этой самой военной кампании это фактически не меняет ничего. Это политический ход со стороны Российской Федерации. Владимира Путина забыли за последние там, 4 месяца, никто не вспоминает ни о России. Соединенные Штаты заняли позицию полного игнорирования Российской Федерации, поэтому он решил напомнить о себе. Допустим, напомнить обычным вооружением, ну, Алеппо стерли с лица земли, да, мы знаем это не вызвало никакого резонанса в мире. Все высказали озабоченность и все. Применить там, допустим, ядерное оружие, ну, вряд ли кто-то решится на сегодняшний день, даже Путин. Химическое, пожалуйста, вот мы видим реакцию. Пане Жданове, вы стверджуете, что в провинции Дли под колька дней тому мы бачили эти кадры, химичную зброю застосовались, видимо, президента России Путина? Конечно, потому что Башар Асад на сегодняшний день, я так, если говорить утрированно, то он больше похож на сотрудника администрации президента России, чем на президента такого государства, как Сирия. Без согласования, согласования или без разрешения, или без указания Российской Федерации Башар Асад не делает вообще ничего. Хотя на, сегодня... перепрошу, до цей э, атаки с боку США, авиабаз сил Асада, речник Путина Дмитро Песков переконал, что, мовляв, ну, поддержка с боку России Асада не безумовна. Ну, они дали понять, что они в любой момент могут Асада поставить как разменную монету в плане переговорного процесса с Соединенными Штатами. В принципе, вот эта атака была осуществлена только с одной целью для того, чтобы выйти на прямые переговоры президента в России и Соединенных Штатов. Ну, мы понимаем, что, допустим, если Российская Федерация это авторитарное государство, где один человек определяет всю политику, то Соединенные Штаты это довольно сложная государственная машина, где политику определяет правящая партия и президент либо либо идет в контексте правящей партии, либо он получает импичмент. Соответственно, правящая партия, мы знаем, это республиканская партия, которая не самая лояльная к Российской Федерации. И они, Путин поднял ставки до такого, будем говорить, международного противостояния, военного противостояния. То есть дальше ставок уже поднимать некуда, дальше война. И фактически, что мы наблюдаем на сегодняшний день, если до сих пор не последовало ответного удара по кораблям Соединенных Штатов, которые применили ракеты Тамагавк, значит, Владимиру Владимировичу осталось искать листочек с речью Бориса Николаевича Ельцина ⁇ Я устал, я ухожу ⁇ Потому что на международном политическом уровне... Такое поражение для Российской Федерации, по-моему, первое за все время ее независимости, ну, наверное, с момента развала Советского Союза. Фактически Путину жестко э и безоговорочно указали на его место в мировой иерархии, и никто с ним не сядет за стол перед. То есть многополярный мир построить не удалось. Я считаю, что на этом его попытки должны быть закончены. Так, ми зараз наведемо повну цитату, яку вже встиг трошки навести на початку цієї програми міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на те, що Сполучені Штати таки відповіли на застосування хімічної зброї в Сирії. Отже, глава МЗС Росії. це только ті, хто хочуть інженерські процеси, процес оставний і хоче створити необхідні доказательства, необходимые предлоги, поводы для перехода от политического регулирования к, смену, к смене режима силовым путем. Меня, конечно, обручает то, что это все наносит ущерб и без того подорванного отношения между Россией и Соединенными Штатами, но надеюсь, что эти провокации не приведут к необратимым каким-то результатам, Як я обіцяв, до нашої програми долучається журналіст, телеведуча, головне це важливо в контексті теми нашої сьогоднішньої розмови. Євген Кісельов, вітаємо вас, пане Кісельов. Сподіваюся, ви нас добре чуєте. От головне питання: справді, от пан Лавров процитував, нібито твердження прихильників колишнього президента США Барака Обами, що тепер не буде цієї так званої біг діл большої зділки між Трампом і Путіном. Можливо, з таким варіантом, що Путін приміняє Башара Асада на Україну. Это правда? Все? Трамп изменил свою позицию не только до Башара Асада, а и до Владимира Путина после этих событий в Сирии? Ну, вы думаете, что господин Трамп действительно собирался в засос дружить с э, Владимиром Владимировичем? Я думаю, что это в воспаленном параноидальном мозгу э, Владимира Владимировича Путина э, могло только существовать. Да у Сергея Фон Риббентроповича Лаврова, может быть, тоже такие э, я не знаю, даже как это назвать, галлюцинации, может быть, были. Никто не собирался с Россией дружить. Вот поймите правильно, очень многие люди говорили, что президент Дональд Трамп, говоря о том, что он опять сделает Америку великой, Обращался в том числе и к тем людям, для которых э, вот такая вот изоляционистская, откровенно слабая внешняя политика Барака Обамы, который устранялся от решения очень многих вопросов, в том числе и, например, от э, значительно более жесткого курса в отношении России в связи с аннексией Крыма и событиями на востоке Украины, была неприемлемой. То есть мы же прекрасно помним, что Барак Обама на отрез отказался поставлять э, летальное вооружение. И вообще периодически занимал такую весьма, весьма, весьма непоследовательную позицию. И в отношении э, Украины э, на переговорах с Россией, и в отношении той же самой Сирии. Помните, э, в свое время Обама был готов начать военную операцию на Ближнем Востоке. Но в последний момент вздрогнул, решил обратиться за согласием к Конгрессу, сказал, что без поддержки Конгресса он такое решение принять не может. А, Ведь, он а он вот Трамп без, без всяких к Конгрессу взял и ударил ракетами куда надо. Поэтому на самом деле то, что сегодня произошло, на мой взгляд, является... И вот там истерика, в которой Сергей Фондребентропович Лавров прибывает. Это все от того, что в действительности э, вот и та игра, которая пыталась вести Россия последние э, два года на Ближнем Востоке, э, сегодня, по сути дела, закончилась провалом. Пане Кисель, я а перепрошу, кажется... я перепрошу, а та, та игра, которую ведет Путин в Украине, она ж не прекращается на жоден день. Майже щодня дня на жаль, гинут украинские воины, обстрелы продолжаются, несмотря на так называемые режимы тиші. Она теперь изменится в связи с тем, что отношения России и США могут загостриться? Ну, вы знаете, я вся, всякие исторические и географические параллели, они это штука рискованная, да? на, э, Ситуация на Ближнем Востоке это одно, ситуация в Украине это другое. На самом деле, вот если смотреть на э, прагматические вещи, на мой взгляд. У России нет никаких интересов и нет никаких возможностей на Ближнем Востоке. Вот Сирии ей извините меня за грубое слово нафиг не нужна. Единственная причина, почему э, Путин решил вмешаться в Сирии, э, это была попытка, по сути дела, шантажа Запада. Вот заставить немытьем тыка катанием признать Россию равноправным партнером, э, признать, что Россия играет какую-то там сверх роль в, в, в международной политике, заставить американцев и других э, крупных западных игроков э, сесть за стол переговоров возобновить диалог с Путиным, сжать ему руку и так далее и тому подобное. Других интересов у России на Ближнем Востоке нет, не было и нет. Когда-то Советский Союз там э, действительно поставлял оружие, советников, оказывал, по сути дела, э, безвозмездную помощь на многие миллиарды долларов. Сейчас э, у нынешней России таких возможностей нет. Пане Кисельо, если вспомнить минулые часы, от, пане Евгене, вы же своего часу были у группе радянских перекладачей в Афганистане в распал вторгнення так званого обмеженного контингента радянских войск чистая для Путина Сирия Афганистаном зараз. Я про Украину хотел сказать. Вот ласка. Любезный, любезный. Я же про Украину сказал. Вот в отличие от Сирии, к сожалению, нравится нам это или не нравится, у России есть интересы в Украине. Здесь у России на территории Украины были капиталы, была собственность, были крупные политические игроки, которые действовали в интересах России. Россия пограничная страна с Украиной. Россия отчаянно боится того, что украинский путь развития окажется успешным, что Украина окончательно отплывет в сторону Запада, в сторону Европы, что в принципе Иной путь развития, который выбрала Украина, окажется успешным. И это будет э, чрезвычайно важный пример э, для российских граждан. Показать э, можно будет российским гражданам, что без вертикали власти, без э, всесилия репрессивных органов можно строить нормальное, процветающее, демократическое государство с растущей экономикой. И поэтому у России вот есть э, серьезные интересы. И в, этом, и в этом, на мой взгляд, принципиальная разница между вмешательством России в Сирии и между вмешательством России в Украине. На конце концов на Сирию Россия может рукой махнуть, а боюсь, что на Украину она вот так просто рукой не махнет и э, будет продолжать вот эту вот гибридную войну. К сожалению. Сирийская компания, відб... то есть я так понимаю, пане Евгений, сирийская компания на отберет все ресурсы в России? Нет, конечно. Давайте не будем переоценивать. Э, экономические трудности, которые переживает Россия в связи с вмешательством в Сирии и даже в связи с вмешательством в Украине. Uh, Все-таки... Я понимаю, что есть в Украине э, горе-аналитики, которые предрекают падение путинского режима, но если не завтра, то точно послезавтра. К сожалению, нефть, матушка, добывается по-прежнему, хотя цена на нее не так, что э, была несколько лет тому назад. И газ добывается, и тоже, как говорится, э, по чуть-чуть, э, но в бюджет капает. И народ приспособился ужить, что называется, при другом уровне доходов и при другом уровне цен и экономический ресурс, поговорите с любым серьезным э, э, российским, скажем так, либерально-оппозиционным экономистом, э, и любой из них вам подтвердит, что, к сожалению, нравится мы нам это или нет, но запас прочности у путинского режима, э, увы, еще есть. Оси, пане Євгене, спасибі у на нашій програмі. Я дякую журналістові, телеведучому і сходознавцеві Євгену Кисельову, який приєднався до нашого ефіру. по скайпу. Звертаюся до гостя студії військового експерта Олега Ждана. А ви як вважаєте, не стане? другим Афганистаном Сирия для Путина. Вот пан Косилева же еще не... Не станет, почему? Потому что географическое положение Сирии и Российской Федерации очень сильно э, усложнены, будем так говорить. Афганистан, Если, мы же да, да, Там была открытая граница, и Советский Союз туда вводил все, что хотел и все, что мог. Сейчас, э, вы знаете, почему там затишье идет военное? Благодаря чему? Благодаря тому, что Турция закрыла босфорд и Дарданеллу для грузов двойного назначения. И Российская Федерация не может снабжать ту группировку, которую она содержит в Сирии. Вот то, что они там привезут самолетами через Моздок, это очень дорого и очень мало, вот то они там могут пострелять, повоевать и побегать. Все остальное опять надо вести. Это очень дорогое удовольствие. Они на сегодняшний день там держат порядка 4-4,5 тысяч военнослужащих. В Сирии? Да, всего лишь. Это не, не, одна неполная бригада и авиационная ударная группа. А в Украине да они, российских а, кураторов а, ну, на по, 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 по данным нашей разведки, согласно открытой информации, у нас на территории находится порядка 90 тысяч регулярных военнослужащих, регулярных вооруженных сил Российской Федерации. И в составе регулярных Частей. Плюс я бы, допустим, первый и армейские корпуса, которые сформированы на оккупированных территориях Луганской и Донецкой области, я бы тоже, в принципе, отнес к вооруженным силам Российской Федерации, ну, будем так говорить, резервной армии, которую они создали, там фактически все контрактники, процентов 70 контрактников э, из Российской Федерации, граждан России, которые подписали контракт. С боевиками-сепаратой у 500 да. тысяч здесь. Ну, где-то порядка 40-45 тысяч на сегодняшний день оценивается группировка войск, которые находятся на оккупированных территориях. Да, это довольно серьезный э, контингент на сегодняшний день. И, э, к сожалению, они строят э, оборонительные сооружения по всей линии разграничения. То есть они хотят показать, что они там э, надолго и основательно. Пане Ждано, до вас, как військового эксперта, стратегично такие, если угодно, запитание. Звісно, ядерной войны стараться уникнуть, звичайно, про это а даже не может идти мова. Але Трамп после этих событий в Сирии Такие его наближені особи, как Мэттис, министр обороны, Макмастер, нынешний э, радник з питань национальной безпеки, которые не имеют никаких иллюзий, что до Путина. не будет повторения початку 80-х политики Рейгана против СРСР? А, ну, Сейчас. Если, если мы говорим о холодной войне, так это главная цель Трампа. Начать холодную войну. Почему? Потому что он же обещал сделать Америку великой. Что быстрее всего и лучше всего толкает экономику вверх? Оборонный заказ. Uh, поэтому, а для этого нужна либо война, ну, войны нету, поэтому нужна что? Гонка вооружений. И для Трампа это выход из положения и выполнение предвыборных обещаний. Дешевые рабочие места, э, повышение благосостояния американцев, и Америка опять великая страна. Кстати, вот этот удар ракетный, это еще раз подтверждает, что мир, э, тот многополярный мир, который в 2014 году объявил построение Владимир Путин, фактически все, что он там настроил, его карточный домик разрушен одним ракетным ударом. Э, опять же, Говорим, Если говорим о военном противостоянии, да, то э, напомню заявление Сергея Шойгу, министра обороны России, который сказал, что небо в Сирии закрыто, что все будем сбивать. Так они даже не увидели эти ракеты. То, то есть они бы попереджали, создавая эти американцы. Они их предупредили. Да, они же, они ж, как они говорили, там у них С-300, С-400, которые, правда, никто не видел, но они говорят, что он существует они не смогли предотвратить, то есть ни перехвата, ни противоракетной обороны, ничего. Разница в поколениях вооружений просто колоссально. Конечно, конечно. А Жданов, можно сподеваться в Украине на то, что Соединенные Штаты почнуть поставки летальной изброи, или Думаю, что да. Думаю, что да. И особенно это вот подкрепление вашего вопроса, подписание нашим министром обороны Сергеем Полтораком в Оттаве широкомасштабного... Степаном. Степаном прошу прощения. В широкомасштабного военного соглашения между Канадой и Украиной. Мы понимаем, что Канада О, это партнер Соединенных Штатов, знаю, и по По, по, і партнерство по НАТО. Тобто це можливий варіант цілком. Абсолютно. З боку. Абсолютно. Дуже дякую, пане Олеже, за участь у цій програмі. Я також дякую пану Євгену Кисельову, як і Олегу Жданову, за участь у моєму ефірі, який провів Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.